Лаура, помнишь ли те сладостные годы, когда вдали от всех бытийственных забот друг другом жили мы, не числя дней полет, забыв докучный мир для счастья и свободы? Ты помнишь этот сад, аллеи живые своды, и речку, и покой ее прозрачных вод, и нег ночных приют, обвитый хмелем грот, где проникали к нам лишь голоса природы. А месяц озарял то груди белизну, то золотых волос роскошную волну, и ты божественным влекла очарование. В подобные часы восторгом нет конца, уста встречаются, блаженство бьют сердца, и вздоху вторит вздох признания признания. Едва явилась ты, я был тобой пленен. Знакомый взор искал я в незнакомом взоре. Ты вспыхнула в ответ. Так, радуясь авроре, вдруг загорается раскрывшийся бутон. Едва запела ты, я был заворожен. И ширилась душа, забыв земное горе, как будто ангел пел. И в голубом просторе спасенье возвещал нам маятник времен. Не бойся, милая. Открой мне сердце смело, коль сердцу моему ответило оно. Пусть люди против нас, пусть небо так велело, и тайна без надежды любить мне суждено. Пускай другому жизнь отдаст тебя всецело, душа твоя с моей обручена давно. Я размышляю вслух, один бродя без цели среди людей. Молчу или путаю слова. Мне душно, тягостно, кружится голова. Все шепчутся кругом. Здоров ли он? В уме ли? В терзаниях часы дневные пролетели. Но вот и ночь пришла вступить в свои права. Кидаясь на постель, душа полумертва. Хочу забыться сном, но душно и в постели. Я, вскочив, бегу, в крови клокочет яд, язвительная речь в уме моем готова. Тебя жестокую слова мои разят. Но увидал тебя, и на устах ни слова. Стою, как каменный, спокойствием объят. А завтра вновь горю и леденею снова. Как ты бесхитростна, ни в речи, ни во взоре нет фальши. Ты сердца влечешь не красотой, но каждому милый твой голос, облик твой. Царицей ты глядишь в пастушеском уборе. Вчера текли часы в веселье, в песнях, в споре. Твоих ровесниц был прелестен резвый рой. Один их восхвалял и порицал другой. Но ты вошла, и все, как в храме, смолкло вскоре. Не так ли на балу, когда оркестр гремел, и буйно все неслось и мчалось в шумной зале? Внезапно танца вихрь застыл и онемел. И стихла музыка, и гости замолчали, и лишь поэт сказал, то ангел пролетел.
Его почтили все, не все его знали. Так поздно, где ты был? Я шел почти вслепую, луна за тучами, и лес окутан тьмой. Ждала, скучала ты, неблагодарный мой. Я здесь давно, я жду, скучаю и тоскую. Дай руку мне, позволь я ножку поцелую. Зачем ты вся дрожишь? Мне страшно, мрак ночной, шум ветра, крики сов. Уже ли грех такой, что мы с тобой вдвоем укрылись в глушь лесную? Взгляни в мои глаза, или ты не веришь им? Но может ли порок быть смелым и прямым? И разве это грех беседовать с любимым? Я так почтителен, так набожно смотрю и так молитвенно с тобой говорю, как будто не с земным, а с Божьим херувимом. Осудит нас Тартюф и осмеет Лавлас. Мы оба молоды, желанием томимы, и в этой комнате одни, никем не зримы. Но ты в слезах, а я не поднимаю глаз. Гоню соблазны прочь, а ты всякий раз брецаешь цепью той, что рок неумолимый нести назначил нам. И мы судьбой гоним, не знаем, что в сердцах, что в помыслах у нас. Восторгом ли назвать или мукой, жребий мой? Твои объятия, твой поцелуй живой, ужель, о милая, могу назвать мучением? Но если в час любви рыдаем мы с тобой, и если каждый вздох предсмертным стал томлением, могу ли я назвать все это наслаждением? В венце багряных туч с востока солнце встало. Луна на западе печальна и бледна, фиалка клонится, росой течена, а роза от зари румянцем запылала. И златокудрая Лаура мне предстала в окне, а я стоял поникший у окна. Зачем вы все грустны, фиалка и луна, и ты, возлюбленный? Так мне она сказала. Я вечером пришел, едва не спала мгла. Луна восходит ввысь, румяная и светла. Фиалка ожила от сумрака ночного. И ты, любимая, ты, нежная в окне, вдвойне прекрасная, теперь сияешь мне. А я у ног твоих тоскую молча снова. Где струи прежние, о Неман мой родной? Как в детстве я любил их зачерпнуть гостями, как в юности любил, волнуемый мечтами, ища покоя, плыть над зыбкой глубиной. Лаура, гордая своею красотой, глядела свых лазурь, увив чело цветами, и отражение возлюбленной слезами так часто я мутил, безумец молодой. О, Неман, где они, твои былые воды, где беспокойные, но сладостные годы, когда надежды все в груди моей цвели? Где пылкой юности восторги и обеты? Где вы, друзья мои? И ты, Лаура, где ты? Все, все.
все прошло, как сон, лишь слезы не прошли. Я слышал, у реки охотник молодой вздыхал, остановясь в раздумье глубоком. Когда б невидимый я мог единым оком, прощаясь навсегда с любимой страной, увидеть милую. Чу, кто там за рекой? Его Диана? Да, она в плаще широком несется на коне и стала над потоком. Но обернулась вдруг, глядит, и там другой. Охотник побледнел, дрожа к стволу прижался, глазами Каина смотрел и усмехался. Забил заряд в лице и страх, и торжество. Вновь опустил ружье, на миг заколебался, увидел пыль вдали и вскинул. Ждет его. Навел все ближе пыль, и нет там никого. Несчастен, кто любя взаимности лишен. Несчастней те, чью грудь опустошенность гложет. Но всех несчастней тот, кто полюбить не может и в памяти хранит любви минувший сон. О прошлом он грустит в кругу бесстыдных жен. Если чистая краса его встревожит, он чувства мертвые у милых ног не сложит. К одеждам ангела не прикоснется он. И вере, и любви равнодалекие ныне, от смертной он бежит, не подойдет к богине, как будто сам себе он приговор изрек. И сердце у него, как древний храм в пустыне, где все разрушил дней несчастливый бег, где жить не хочет Бог, не смеет человек. Ты смотришь мне в глаза, страшись, дитя, их взгляда, то взгляд змеи, в нем смерть невинности твоей. Чтоб жизни не проклясть, беги, беги скорей, пока не обожгло тебя дыханием яда. Верь, одиночество — одна моя отрада, и лишь правдивость я сберег от юных дней. Так мне ль судьбу твою сплести с судьбой моей и сердце чистое обречь на муки ада? Нет. Унизительно обманом брать дары. Ты лишь в преддверии девической поры, а я уже отцвел страстями опаленный. Меня могила ждет, тебя зовут пиры. Обвей же, юный плющ, раскидистые клены, пусть обнимают терн надгробные колонны. Ответь, поэзия, где кисть твоя живая? Хочу писать, но жар и сердце и ума так слаб, как будто ритм и звук его тюрьма, где сквозь решетку мысль не узнаешь, читая. Поэзия, где страсть, где мощь твоя былая? Пою, но для кого? Ну где она сама? Так внемлет соловью душистой ночи тьма,
А под землей один бежит ручей, рыдая. Не только ангелы сознания, звук и цвет, но и перо, наш друг, невольник рабочий, здесь, на чужой земле, не знает прав поэта. Он чертит знаков сеть, но песни новой нет. Им новой музыкой не зазвучать средь ночи, его возлюбленной не будет песня спета. Впервые став рабом, клянусь, я рабству рад. Все мысли о тебе, но мыслям нет стеснения. Все сердце для тебя, но сердцу нет мучения. Гляжу в глаза твои, и радостен мой взгляд. Не раз я счастьем звал часы пустых услад, не раз обманут был игрой воображения, соблазном красоты или словом обольщения. Но после жребий свой я проклинал сто крат. Я пережил любовь, казалось, неземную, пылал и тосковал, лил слезы без конца. А ныне все прошло, не помню, не тоскую. Ты счастьем не зашла в печальный мир певца. Хвала Творцу, что мне послал любовь такую. Хвала возлюбленной, открывшей мне Творца. Мне грустно, милая, уже ли ты должна стыдиться прошлого и гнать воспоминания? Уже ли душа твоя за все свои страдания опустошающей тоске обречена? Иль в том была твоя невольная вина, что выдали тебя смущенных глаз признания, что мне доверила ты честь без колебания и в стойкости своей была убеждена. Всегда одни, всегда ограждены стенами, с любовной жаждою, с безумными мечтами боролись долго мы, но не хватило сил. Все алтари теперь я оболью слезами не для того, чтоб грех Создатель мне простил, но чтобы мне твоим раскаянием не мстил. День добрый, дремлешь ты, и дух двоится твой. Он здесь, в лице твоем, а там, в селениях рая. Там солнце делится, блестуче проплывая. Оно и здесь, и там, за дымкой золотой. Но вот блеснул зрачок еще от сна хмельной, вздохнула, как слепит голубизна дневная. А мухи на лицо садятся, докучая. День добрый, в окнах свет, и видишь, я с тобой. Не с тем к возлюбленной спешил я, но не скрою. Внезапно оробел пред сонной красотою. Скажи, прогнал твой сон тревог вчерашних тень? День добрый! Протяни мне руку, или не стою. Велишь, и я уйду. Но свой наряд надень и выходи скорей. Услышишь, добрый день. Спокойной ночи, спи, я расстаюсь с тобой. Пусть ангелы тебе навеют сновиденье. Спокойной ночи,
спи, да обретешь забвенье, и сердцу скорбному желанный дашь покой. И пусть от каждого мгновения со мной тебе запомнится хоть слово, хоть движение, чтоб за чертой черту в своем воображении меня ты вызвала из темноты ночной. Спокойной ночи, дай в глаза твои взглянуть, в твое лицо. Нельзя, ты слуг позвать готова. Спокойной ночи, дай я поцелую грудь. Увы, застегнута. О, не беги, два слова. Ты дверь захлопнула. Спокойной ночи снова. Сто раз шепчу я, спи, чтоб не могла уснуть. О, добрый вечер, ты обворожаешь нас, не пред разлукой в мир прощания ночного, не в час, когда заря торопит к милой снова, не умиляюсь я, как в тот прекрасный час, когда на небесах последний луч погас, и ты, что целый день таить свой жар готова, лишь вспыхивая вдруг, не проронив ни слова, то вздохом говоришь, то блеском нежных глаз. День добрый, восходи, даруй нам свет небесный, и людям озаряй их жизни труд совместный. Ночь добрая, укрыть любовников спеши, в их чаши лей бальзам забвения чудесный. Ты, добрый вечер, друг взволнованной души, красноречивый взор влюбленных притуши. Едва я к ней войду, подсяду к ней, звонок. Стучится в дверь лакей. Неужто визитеры? Да, это гость. И вот поклоны, разговоры. Ушел, но черт несет другого на порог. Капканы бы для них расставить вдоль дорог, нарыть бы волчьих ям, бессильны все затворы. Ужель нельзя спастись от их проклятой своры? О, если б я удрать на край вселенной мог! Да кучливый глупец, мне дорог каждый миг, а он все сидит и чешет свой язык. Но вот он привстает, ух, даже сердце бьется, вот встал, вот натянул перчатку наконец, вот шляпу взял, ура, уходит, о, творец! Погибли все мечты. Он сел, он остается. Чтоб милым гостем быть, послушай мой совет. Не вваливайся в дом с непрошенным докладом о том, что знают все, что хлеб под Белоградом, что в Греции мятеж, а где-то был банкет. И если ты застал приятный тет-а-тет, заметь, как встречен ты улыбкой, хмурым взглядом, и как сидят они, поодаль или рядом, не смущены ли они, в порядке ли туалет. Если видишь ты, прелестнейшая панна, хоть вовсе не смешно, смеется непрестанно, а кавалер молчит, скривив улыбкой рот, то взглянет на часы, то ерзать вдруг начнет. Так слушай мой совет, откланяйся нежданно. И знаешь ли, когда прийти к ним? Через год.
ты гонишь, иль потух сердечный пламень твой, его и не было, иль нравственность виною, но ты с другим, иль я бесплатных ласк не стою, но я ведь не платил, когда я был с тобой, червонцев не дарил я щедрой рукою, но ласки покупал безмерной ценою. И ведь я сказал прости и счастью, и покою. Я душу отдавал, за что ж удар такой? Теперь я понял все. Ты в жажде мадригала и сердцем любящим, и совестью играла. Нет, музу не купи. Мечтал я, чтоб венком тебя парнасская богиня увенчала, но с каждой рифмы я скользил в пути крутом, и стих мой каменел при имени твоем. Где золотой тот век, не ведавший печали, когда дарили вы красавице привет за праздничный наряд, за полевой букет, и сватом голубя юнцы к вам засылали? Теперь дешевый век, но дороги вы стали. Той золото даешь, ей песню пой, поэт. Той сердце ты сулишь, предложит брак в ответ. А та богатство ждет, и что ей в мадригале? Вам, Данаиды, вам, о ненасытный род, я в песнях изливал всю боль, что в сердце жжет, все горести души, алкающей в пустыне. И пусть опять пою в честь ваших глаз и губ, я нежный, колким стал. Я щедрый, ныне скуп. Все отдавал я в старь, все, кроме сердца, ныне. В толпе ровесников я пел любовь бывало. В одном встречал восторг, укор и смех в другом. Всегда любовь, тоска, ты вечно о своем, чтобы поэтом стать, подобных бредней мало. Ты разумом созрел, и старше сердце стало, так что ж оно горит младенческим огнем? Уже ты вдохновлен высоким божеством, чтоб сердце лишь себя всечасно воспевало? Был справедлив упрек, и вслед Урсыну я, Алкея лиру взяв, высоким древним строем тотчас запел хвалу прославленным героям. Но разбежались тут и лучшие друзья. Тогда, рассвирепев, я лиру бросил в лету. Каков ты, слушатель, таким и быть поэту. Веселые вчера простились мы с тобой, своей назвал тебя, и словно окрыленный я ныне шел к тебе, счастливый и влюбленный, услышать милый смех, увидеть взор живой. Но отведенный взгляд, но вздох невольный твой укором отдались в моей груди стесненной, и я не оскорбил невинности смущенной. Я был почтителен к стыдливости немой. Стыдливость и печаль для милого украшения. Но если совесть и жестокое смятение под ними кроется, твою терзая грудь, на что твоя печаль, твой стыд мне дорогая? Не огорчай меня, краснея и вздыхая, несовершенною, зато счастливой.
Где синих глаз твоих озарены огнем, небесные цветы взошли в былое лето, потом цветы рвал для твоего букета, но горькая полынь уже таилась в нем. Когда бурьян и терн покрыли все кругом, ужель среди них цветок увянет до расцвета? Прими теперь букет, хоть скудный, от поэта, на память о земле, сроднившей нас было. Ах, сердце отстрадав, как этот луг увяло. Огнем прекрасных чувств оно тебя питало, когда я молод был и был тобой любим. Хоть по своей вине оно преступным стало, хоть много мучилось, принадлежа другим, не презирай его, ведь ты владела им.